Приветствую вас на новом видеоролике. Специально для этого видео я вышел в лес в ледяной морозный ветер. Так как я не хотел пропускать тренировки, мне пришлось это сделать. И сегодня такая интересная тема перелаза. Я хотел проверить, сколько я максимально деревьев могу пролезть. И в общем будут 3 полосы. А деревья были очень скользкие, холодные. В руки было холодно, и я очень слабо держался за эти ветки. И получил неприятную рану прям в самом начале. Но я не сдался и тренировался дальше. Приятного просмотра вам и приятного аппетита, друзья. Я застрял на этой ветке. Вот первое дерево. С него начнется все. Это алыча. Колючая. Холодно, что капец. Ой, вот когда солнышко выходит, очень приятно. Но оно вообще не греет. Очень сильный мороз. Вся земля твердая, замороженная. Раз. Это жесть как холодно. Ух ты! Ой, блин! Ой, блин! Ветка сломана. А чё так холодно? Ух ты! Раз, два, три, четыре. О! Очень кривая. Холодные деревья. Концы палец почти не чувствую от холода. Ух ты, блин. Ух ты! Черт! Так и думал, вот эти деревья скользкие. Черт! Нет! Подскользнулся с веточки и вот об этот корешок поцарапался. Ух ты! Ух ты! Больше неприятно, конечно, не из-за боли, а из-за того, что, короче, не во всю силу смогу лазить. Пока будет заживать эта рана, не смогу нормально попрыгать, побегать. В общем, я не знаю, сколько деревьев у меня получилось перелезть. Сейчас вы на экране видите, я думаю. Вот я... В общем, ну, короче, вот был кусочек, ветки вот так торчал. Я подскользнулся на стволу, на этом стволе, и вот так об этот корешочек ветки. Не знаю, смогу ли я еще полазить в другую полосу. Вряд ли. Еще одно интересное место
Возможно, это, конечно, неправильно. Ну как возможно? Это точно неправильно. Нужно было идти домой, там, отдыхать, чтобы рана заживала. Но я хочу еще полазить, потренироваться. В общем, вот здесь такое интересное дерево длинное, высокое. И с него начать перелазить вот туда и до куда-то, в общем, до туда, в ту сторону. Пока что потепление не передают. Ой, блин, скользко. Ну очень скользко. Очень скользкие деревья. Я еле подтянулся. Хорошо, что веточки были. Если бы не веточки, я не мог схватиться даже. За счет того, что холодные, они гладкие и руки холодные. Так, я вот с этой ветки хотел куда-то туда дотянуться. Но здесь вот эти кусты будут мешать немного. Надо пробовать. О! О! Холодные руки. Короче, уже нужно смотреть, на какие веточки я наступаю, чтобы они не сломались опять и я не порезался. Не, ну это капец дико. Но мышцы, я чувствую, разогреваются. Ух, уже не так холодно во все тело. Только руки. Ну и рана дает о себе знать тоже. Это очень необычно. В прошлом году я лазил по деревьям, но не настолько долго. Я выходил так на одно, на два залезть. Но вот такие перелазы длительные я не делал по холоду. Ой, блин. Сюда. Я не перестану повторять, очень скользкие деревья. Ой, блин, ветер. Капец, он шатает. Ой, блин, фагат. Иди-ка сюда. Ой, благодарю солнышко. Оно немножко светит и уюта придает. Но все-таки оно немножко греет. Еще сложность в том, что только на верхушках этих деревьев тоненьких есть веточки, на которых можно стоять. Чем ниже я спускаюсь, тем меньше вообще веточек. И там невозможно будет удержаться руками, потому что скользкие стволы. Не знаю, какое дерево по счету, приличное количество. Тут есть вот веточка дальше, но я не знаю, чтобы меня в сторону вот туда не унесло. О! Сломалась еще одна ветка, немного пальцем ударился. Давай. Оп. Ух ты!
Фу. Капец, это сейчас дико было. Вот видите, я вот с той веточки перелез на эту. И я уже понимал, что, скорее всего, как я перелезу, оно меня вниз потянет туда, к земле. И я сильнее себя оттолкнул, и меня вот до этого дерева дотянуло. За эти два зацепился, мой вес уже удержался на этих ветках. Но это было опасно. Я еще влетел ногой так. Так я не знаю, куда дальше, честно. Хотя как будто еще есть вариантик. Спуститься вот на это маленькое дерево и вот куда перетянуться. Солнышко, солнышко, да, выходи. Давай. Я думаю, это финальное дерево. Уже остальные далековато. Земля. Не, ну я думаю, полоса отличная получилась. Сейчас он может согреть. И еще посмотрю какую-то полосу. Ты ж, блин, чуть не упал. В общем, я походил немножко, согрелся. Сейчас будет немножко, наверное, смешно. Я нашел вот такой интересный пень здоровый. И попробую с него куда-то пойти. Мне кажется, вот в эту сторону, не знаю, тут очень маленькие деревья, сухие. Могу, конечно, залезть вот на эти акации, но с них особо не раскачаться никуда. В общем, попробую в ту сторону как-то пробраться. Опа! Опа! Ой-ой-ой. Ой, блин, сломалась. Сломалась с корнями. Слабая ветка. Колючка в ногу зашла. Куда мне идти теперь? Не знаю. Такие слабые ветки. Может, как-то в ту сторону дотянуться. Раз, два, три. Ой! Как эта ветка держит меня. Это вообще слабое. Ой-ой-ой. Дошел до этой. Вон тот пень. Можно как-то вот на тот пенек. А как мне туда? Ой, блин. Я просто задом дотянулся. Растяжка хорошая. Тут есть выбор уже. Может пойти куда-то туда? Хотя сюда вряд ли я пойду. Кстати, либо здесь меньше ветер продувает, либо ветер, в общем, немножко утих. Продвигаемся. Ух ты ж, блин. Ой-ой-ой. Капец. Сухое. Это очень жестко, это очень неудобно. Надо передвигаться куда-то дальше, я не знаю. Там сзади акация вроде есть. Ой, блин. Блин. Не дотягиваюсь.
О, капец, неудобно стоять. Вертикальные ветки все. Да иди отсюда. Не знаю куда. Вот эти кусты сухие. Назад я не дотягиваюсь, наверное. Я думал вот на эту веточку. Ой-ой-ой. Очень твердая эта акация. Я застрял на этой ветке. Нога. Не, ну вы видели, друзья, я попытался куда смог перелезть. Ух ты! Я думал, эта ветка сломается, если я на край перелезу, на верхушку. Выдержала. Молодец. О! Ух ты! Да блин! Ух ты, блин! Ё-моё! О! Это очень близко над землей. Акация. Ой-ой-ой. Вот и все. Ехать некуда больше, друзья. Ой-ой-ой. Нет. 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 О нет, это финал. Мне некуда идти с этих веток. Еще ветка в глаз упала. Меня просто добивают. Мне некуда двигаться. О нет. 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 Мне некуда идти. Все. Это финал, Миша. Давай я на тебя наступлю, ты меня перенесешь. Мия, давай, давай. Давай. Ближе, сюда. Переноси. Я пошутил, конечно же. Не, ну это интересно было. По таким маленьким, тоненьким, сухим деревьям это необычно. Друзья, надеюсь, вам понравилась такая тренировочка. В такую ледяную погоду, с таким ледяным ветром. Особенно в начале было холодно. Прям в самом начале еще и поранился. Ходил, думал, что делать. Тренироваться, не тренироваться. Мы связаны с природой, понимаете? Поэтому всем удачных тренировок, здоровья. Ставьте лайки, подписывайтесь на телеграм. Пишите комментарии, как вам тренировочка, тренируетесь ли вы тоже на деревьях.